Всем привет, это лайфхакеры, наше первое видео, и у нас сегодня лайфхаки и пранки в поезде. Первый лайфхак, вот когда вы кушаете всякие пирожки, пряности, все такое, очень много мы берем с собой их. И когда мы берем их в руки, они жирные, и очень сложно играть потом в телефон. Для этого нам поможет туалетная бумага, ну или другие какие-нибудь влажные салфетки. Влажные не советую, они смогут. Вот, берем порошок, видите, у нас руки не пачкаются. Посмотрите, не откусить, а то я раз его перекусил. Ну все, второй, 3. Итак, второй лайфхак. И кто очень любит подтягиваться на турнике, например, как я, и мы в поездке не знаем, как мышцы свои немножко удовлетворить. И вот, нам поможет вот эти вот перилы. Они достаточно крепкие. И можно потянуться очень много раз, например, 5-7. И также можно вот так. Все, третий лайфхак. И третий лайфхак. А в лайфхаке пранки. И вот, можно сказать, третий лайфхак, но первый пранк. Это надо делать днем или ночью. Вот смотрите. Друг позвал маму или сестру старшую, а вы можете взять и ее вот так напугать. Например, будет четвертый пранк, но это уже нам надо подготовиться. 3. И четвертый пранк. Вот. Одеяло. Это надо делать именно ночью. Можно вечером, когда в поезде уже становится темно, все такое. Вы выключаете видео в комнате свет, закрывайте вот эти вот, да, всякие, как назвать, оконные жалюзи или как-то так. Видно меня? Да. Вот. Зовете также кого-нибудь, крикните «мам», там что-нибудь такое. Она идет. Быстрее кричите, быстрее иди сюда, быстрее, быстрее. Она бежит, открывает купе, и вы можете на нее или накинуть, или она просто может врезаться. Вот так. Ну и еще можно здесь нарисовать какую-нибудь мордашку. Ну, приклеить, я имею в виду. Все, пятый лайфхак. Пятый лайфхак, это у нас лайфхак, точно не пранк. И у нас кондиционер в купе. Ну, это все пранки, это в купе. Вот. Кондиционер очень сильно дует. Холодно. Если вам холодно, то можете спросить разрешение у мамы и просто туда запихнуть полотенце. Секунду, сейчас. Вот. Мы его пихнули и не дует. Также можно сделать со второй стороны. Но если вы, например, спите и на вас дует, то можете поставить вот здесь. Вот такой вот лайфхак. Итак, шестой лайфхак. И это если вам не хватает зарядных устройств. Вы едете по большой компании, там я, например, мой оператор и много-много детей со своими телефонами. Вот, можно поставить в розетку, удлините, в зависимости, пойдемте, в зависимости, где у вас эта розетка. Вот. Вот такой лайфхак.